У моей подружки муж храпел годами, громко, с паузами в дыхании. Она смеялась, как свинюшка похрапывает, а потом инфаркт в 33 года. Когда человек храпит, дыхание периодически останавливается. В этот момент мозг недополучает кислород, сердце работает в режиме паники, а сосуды спазмируются. Если добавить сюда хронический стресс и дефицит магния, который регулирует тонус сосудов и помогает сердцу расслабляться, это идеальные условия для инфаркта. Постепенно давление начинает скакать, сосуды теряют эластичность, а сон перестает восстанавливать. Человек просыпается уставшим, хотя вроде спал 8 часов. Самое опасное– то, что это состояние может длиться годами, без симптомов, без боли, только с храпом. Поэтому, если слышите этот ночной сигнал, не игнорируйте. Проверьте сердце и обязательно уровень магния. Начните прием магния прямо сейчас, чтобы предотвратить инфаркт в будущем. Можете заказать проверенный вариант по ссылке в шапке профиля.